Я приветствую вас, представители знака зодиака Весы. Второй расклад. События будущего. Что скоро случится или произойдет? Что откроется или что ведет к переменам? Второй прогноз на декаду на 10 дней с 10 по 20 апреля. Давайте узнаем подсказки карт на события ближайших дней. С чем это будет связано? Давайте раскроем. И у нас будет две колоды. Но первая колода – это цыганский оракул Ленорман. И значения, прописанные в этих картах, они были прописаны когда-то очень давно. Но мы переложим на нашу реальность, на нашу современность. И я думаю, помогут вам эти карты продумать какой-то свой вопрос. Или пазл какой-то у вас, возможно, сложится. Мы достанем 6 карт, а позже дополним картами Таро. События ближайшего будущего, события ближайших дней. С чем это может быть связано? Что же у вас случится или произойдет? И пусть это будут приятные, радостные события. Возможно, и новость какая-то для вас принесет больше ясности по тому или иному вопросу. Давайте достанем на колоде Таро. Первая карта будет называться «Неожиданность». Неожиданные события. Опять же, с чем это может быть связано, с какой сферой жизни. Возможно, это известие. В чем ваша сила? Что вам помогает? Какие добрые события? Или что вам нужно услышать? То есть в чем вы наиболее ресурсные? И достанем по основным сферам жизни. Первая карта – это у нас будет ваши достижения, работа, труд. Вторая – финансы, денежная энергия, личная жизнь и любовь. Давайте узнавать. И первыми у нас идут карты оракула. Печаль. Ну, есть какая-то печаль. Может быть и хандра. Или что такое печаль? Кстати, не такая крупная карта, она не говорит о чем-то основательном. Это наши чувства. Вот не все в наших чувствах ладно, или все гладко, или так, как мы хотели, складывается. Все же есть какой-то минус, будем честны, что нам не удалось осуществить. Ну, давайте посмотрим, что нам дальше скажут, с чем это может быть связано. А тут с какими-то скорее пустыми надеждами. Вот, кстати, очень интересно прорисована эта карта, нам показана девушка. С одной стороны, словно и глаза завязаны, и эта повязка на глазах еще и каким-то образом зафиксирована на цепи, а цепь прикована, ну, как к какому-то предмету, типа рамки какой-то. То есть прикована буквально сама и еще и с завязанными глазами. И она словно среди облаков можно предположить, как какой-то участок суши или даже непонятно, что это, может быть прообраз где-то и Луны, то есть какие-то неопределенности, тысячи неизвестностей, и есть пустое ожидание. Или, может быть, оно не было пустым, вы так это не воспринимали, или какой-то вопрос затянулся сверх всякой меры. Может быть, и вам, мои дорогие весы, уже надоело что-то ждать или кого-то ждать. И я могу предположить, для кого-то из вас вы уже сами можете инициировать вот это завершение ожидания. Пусть даже через какую-то печаль, но вам хочется больше реальности. Поэтому все расставлять по местам вполне вероятно вам придется. Или вы этого сами где-то захотите. Может быть, эти вопросы касаются как раз любовной истории. Но нам говорят о встрече. Возможно, в эти дни вы будете планировать какую-то встречу. Хотя нам карта не говорит, это может быть и неожиданная встреча. И здесь нам, ну, тоже где-то про личную жизнь. Возможно, это воспоминания о каких-то встречах. Я этого тоже не исключаю. Но я могу тогда сказать, что вам хочется встретиться с каким-то человеком. Есть уже те отношения, которые, я могу предположить, ни шатка, ни валка длительное время продолжались, которые ни к чему не пришли, не привели. Может быть, это и по работе, я этого тоже не исключаю. Вы согласились, может быть, приступили к работе, а когда получили свой гонорар или свою оплату, были разочарованы. Может быть, вам сказали: подожди, сейчас пару месяцев все встанет на места, и этот эквивалент денежный будет увеличиваться. Но тогда
Вот эти три карты могут свидетельствовать о подобной ситуации на работе тоже. И вы можете вспоминать то, что было обещано, или с чего начинался этот разговор, или договор какой-то, и что у вас не получилось. Но опять же, если мы говорим встреча, то это приятные эмоции. Я могу предположить, что все-таки приятные эмоции будут, а у кого-то, мои дорогие весы, ну, новая встреча где-то может положить конец вашим бесплодным ожиданиям. Пусть это не для всех, один-двое может быть, но все же 10 дней – это срок. И вполне вероятно, сами того не ожидая и ничего подобного в планы собственные не ставим, вы можете встретиться с таким человеком. Мы не говорим, что это сразу под венец или какая-то большая любовь, но это может быть как знакомство, и человек может вам стать хорошим другом, или у вас могут совпадать какие-то взгляды, какие-то контакты могут новые появиться, и вы, может быть, через новые контакты задумаетесь о том, а надо ли мне вообще какую-то прежнюю историю, которая меня уже не вдохновляет, продолжать. И вот этого я тоже не исключаю. Ну что же за события ближайшего будущего? А вы знаете, вот если есть новые отношения, тогда не бегите впереди паровоза. А если действительно есть печаль, есть какая-то затянувшаяся история, или, знаете, вот как качелеобразные отношения. Вроде бы один день хорошо, другой день плохо. Или есть какие-то вроде обещания, человек не сказал и не да, и не нет. Пообещать пообещал, но на конкретику свои обещания не переложил. Вот, наверное, тогда и получается вот это длительное ожидание. Код в этой колоде обозначает конкретно лживость. Есть, значит, та персона, которой верить не стоит. Или, по крайней мере, даже по новым отношениям, ну, пока не стройте грандиозных замыслов и планов. И сами, мои дорогие, будьте очень внимательны, чтобы, ну, может быть, кто-то не попытался на вас одеть розовые очки, или вам что-то такое не предложил, что нас вдохновляет. Нам хочется это продолжать. Или, опять же, не накормил какими-то обещаниями. И мы снова попадем в какую-то зависимую ситуацию, и вряд ли мы будем счастливы. Я могу предположить, что даже такая история, когда были одни качелеобразные отношения, которые строились на обещаниях, вы можете еще подобные случаи или такого человека встретить. Пусть человек другой, пусть немножко в других энергиях, но иногда нам жизнь не один раз преподает какой-то экзамен, а для того, чтобы проверку на прочность нам устроить, она нам может преподнести что-то подобное и еще раз. Насколько мы сделали правильно выводы и насколько мы уже не поддадимся на уговоры. Вот совершенно неожиданно. Давайте посмотрим, что же еще. События ближайшего будущего. Юная женщина. Ну, это может быть у кого-то действительно знакомство, и мы по полу карту не рассматриваем, но, к примеру, как знакомство с человеком, который намного моложе вас, одинаково относится как и к девушкам, женщинам, так и к мужчинам. Да, это может быть и просто лицо, как даже по работе. И, может быть, есть какие-то интересы даже общие, но это всего лишь пока лицо или какая-то персона. Нам даже не обрисовывают эту карту конкретно, с чем это связано или к чему это все идет. Есть просто какой-то человек. Хотя я могу так предположить, что у кого-то вы могли знать этого человека давно, но именно на этой неделе с какой-то персоной у вас будет больше контактов. Услуга. Но кто знает, ведь тут может проиграться банально. Если у вас свой бизнес или свое дело, вы ищете именно как работника за услугу. И услуга – это всегда, когда мы что-то делаем или нам кто-то что-то делает, оказывает эту услугу, а мы за нее рассчитываемся. Возможно, действительно, некоторые вопросы, которые вам нужно решать в быту, и вы будете обращаться к специалисту, или вам нужен специалист как юрист для того, чтобы прояснить какой-то вопрос, или, может быть, это где-то даже граничит с дружбой или с людьми, которых вы знали, и, тем не менее, как
ключевое партнерство, но оно строится на интересах или на услугах. Вы оказываете одну услугу человеку, он вам оказывает что-то другое. Или вы ему оказываете какую-то поддержку, например, по некоторым вопросам, может быть, это к вам обращаются, я такое тоже могу допустить, но и тогда человек с вами как-то рассчитывается. Ну вот какие-то товарно-денежные отношения у вас, тем не менее, могут быть. Вот совсем непонятно. Я бы сказала 6 карт. И не совсем они ложатся в какой-то красивый стройный узор, который можно выстроить логически. Может быть, мои дорогие весы, это вообще какая-то многозадачность. Есть и сожаление по одному вопросу, есть и встреча просто, которая, ну, какая-то нейтральная, да, и тогда нам просто карта говорит, ты тут не замечтайся. Но есть и конкретные дела, вопросы, которые вот именно на фоне услуги или каких-то контактов, которые вам нужно согласовать или решить. А вот все равно вам, смотрите, как будто богатый улов. И карта называется «Сюрприз». Поэтому сюрпризы будут, правда. Может быть, это как встреча какая-то, сюрприз. А может быть, для кого-то все-таки сюрприз, улов мы говорим. Тогда это может быть решение финансового вопроса. Или какая-то нужная информация. С чем это связано? События ближайших дней. Постоянство. Вполне вероятно, это вы будете в эти 10 дней фильтровать людей, на кого вы можете рассчитывать, а на кого нет. Не случайно постоянство. И здесь может быть вами просто как поиск партнера, кого вы можете доверять. Возможно, какая-то история у кого-то по работе, у кого-то по деньгам, смотря чем вы занимаетесь. Вы ищете тот вариант, которым вы можете пользоваться или воспользоваться, или, ну, к примеру, продолжать какие-то партнерские отношения на более постоянной основе. Не просто вот эта услуга разовая, хотя, возможно, вы к этому прибегали прежде, а теперь вам, может быть, понадобится тот человек, который будет для вас на какой-то более продолжительный период времени. И я, кстати, могу предположить, по разным причинам мы буквально какую-то как помощь или, ну, я не скажу, конечно, как компаньон, но, может быть, по вопросам быту, или кто-то няню, например, ищет, или ищет, ну, как сиделку, да, помощницу в уходе за престарелыми родственниками, больными родственниками. Вот такое ведь тоже может проиграться. Но это может быть еще и просто ваше постоянство, и вы рассматриваете некоторые партнерские отношения. Могу я этому человеку доверять или нет? Опять же, карта лживость. Так что же у вас откроется, что ведет к переменам? Действительно, вы фильтруете просто окружение. Конкретно карта «Друг», так она и называется. И, видимо, как минимум просто один человек, будь то это личная жизнь, будь то это работа, а может быть это как-то взаимосвязано. Вы именно ищете надежных партнеров, надежных людей, с которыми вы можете продолжать какую-то траекторию не на короткий срок, а на более длительный. Или вы рассматриваете какие-то варианты по заработку, или эти варианты будут каким-то образом, может быть, и перемежаться и с личной жизнью, но я могу и допустить у кого-то и вопросы финансов, потому что все же услуга была первой, и услуга – это то, что у нас оплачиваемо. Поэтому я и сказала, товарно-денежные отношения, но они ведь тоже бывают разные. Может быть, я такое допускаю. Вы предполагаете, что кто-то вас может даже подвести. И вполне вероятно, вы уже с подобным сталкивались. И еще раз наступить на те же самые грабли вы не хотите. Вы, мои дорогие весы, в эти 10 дней просто никому не верите, кроме себя. Ну и, наверное, правильно. Потому что тут будет словно помощь высших сил или, ну, какие-то варианты у вас появятся. Будет то, над чем стоит подумать. И стало быть, найдете вы выход из любой патовой ситуации. А то, что вы вот так немножко будете насторожены, ну, тут и в окружении вашем не все однозначно. Потому что, вот смотрите, 9 карт достали, и, по сути, последнее только, вот, наверное, нам карты больше говорят о том, что постоянство, и то я это больше рассматриваю с вашей позиции. Ну, правильно, мы себе доверяем, мы сами знаем, чего мы хотим и чем мы готовы заплатить или оплатить какую-то работу, насколько мы готовы углубиться в какие-то отношения.
но и есть еще какие-то все равно рамки. Но в отношении людей здесь все-таки не замечтаться. Неожиданность, что же у вас откроется или прояснится. Вот правда, что ведет к переменам. Карта Солнца. Но когда Солнце выпадает, это выбор правильного направления, это Солнце, счастье, радость. Поэтому радость действительно этот улов или какая-то возможность у вас будет. И у каждого в своей сфере жизни. Но это тот вопрос, дело, контакты, человек. Тут можно встретить или определиться с каким-то более надежным партнерством, сотрудничеством. По крайней мере, пространство какие-то варианты вам будет предлагать. Но тогда примите во внимание, что вы этим делом будете или вопросом, или те контакты, которые у вас каким-то образом, мои дорогие весы, определяются в эти 10 дней. Вы их будете продолжать, скорее всего, ну, как минимум до конца этого года. И туз мечей у нас выпадает, что вам буквально помогает. Новость какая-то помогает. Когда вы снимаете розовые очки по тузу мечей, вам тоже помогает. Я называю часто эту карту «Выход из лабиринта». И, в общем-то, вот нам целый лабиринт показали, и только в последних картах как-то что-то проясняется. То есть какая-то у вас задача. Примите во внимание, что быстро это решить, достаточно сложно. Или вам разобраться будет не так просто, но выход из создавшегося положения будет найден. Или какие-то отношения, может быть, прояснены. И даже если нас что-то печалит или не все нам нравится, но, видимо, принять то, что вот реальность, она именно такова, не так, как мы хотим, или не так, как мы хотели бы, например, да. Тут реалистом нужно быть, и это нас освобождает, как и от печали, так и от пустых надежд, от каких-то ошибок, так и от лживости, может быть, конкретно, ну и от ненадежного партнерства. Вы тут сможете для себя какую-то более четкую стратегию, тактику разработать. Причем ту, которая вас не подведет. Вот этот выход из лабиринта – это то, что вас и радует, это то, в чем ваша сила. Ну и буквально, если мы говорим, что вам нужно знать и услышать. Вот если вы получаете какую-то новость, известие, и тут ведь у каждого по-своему. Для кого-то из вас это будет, например, сообщение в мессенджерах или СМС, или на почту электронную это к вам придет, или это будет случайная какая-то информация, которая, вот как я говорю, на ухо поймали, так ведь тоже бывает. И значит, это все не случайно. Для вас как-то это нужно переложить на свою жизнь, реальность, на то, что вы хотите осуществить, и это будет как раз завершение какого-то лабиринта. Ваши достижения. К вам какой-то человек может так резко засобираться, хотя иногда по этой карте, кстати, если, мои дорогие весы, вы занимаете руководящие должности, по рыцарю мечей иногда приходят проверяющие, я должна это тоже сказать. Но и в принципе есть такая трактовка, пусть не в этой колоде, бунтарь без причины. То есть мы можем столкнуться с противодействием людей, причем это где-то граничит не совсем тактичным поведением этих людей, поэтому на тут разные могут вещи говорить, но мы не должны на это обращать внимание. Положительный момент по рыцарю мечей: мы ищем правду, и мы ее находим. И вот все то, что я говорила, вот какую-то правду вы и найдете. И, может быть, какая-то тайна и откроется, что кто-то врал, лживости карта. Но для вас это все равно будет в плюс, потому что теперь вы уже об этом не мечтаете. Или на кого-то вы не надеетесь. Надеетесь сами на себя. Но тогда сразу у вас какая-то ресурсность, она начинает идти в плюс, потому что ваша мысль начинает более конкретно думать. Так, одна деталь прояснилась, от чего я могу оттолкнуться и что мне теперь нужно предпринять. Может быть, вы и будете составлять сразу несколько планов. План А, план Б, план С. Если один не сработал, хорошо, я переключаюсь на второй план. Второй не сработал, значит, третий. Тут вот вы, знаете, есть ваша готовность. По тузу мечей это вы готовы к чему-то уже. Потому что события, видимо, последних дней, а то и месяцев вас постепенно, шаг за шагом подводили к итогу. Вот эта печаль, ведь она
не на пустом месте возникла, а значит, вот та ситуация, которая отчасти вам уже тоже надоела. Больше ясности, больше понимания. Но я могу предположить, что все же по рыцарю рыцари всегда едут или мчатся куда-то. Поэтому, как и к вам может человек ехать, и это вопросы либо вашей работы, либо каких-то документальных согласований. Вы можете, кстати, узнавать, как работает закон в отношении вас, может быть, посещение каких-то инстанций, кстати, вам тоже предстоит, и тогда держите руку на пульсе. Здесь ни разу не про эмоции, здесь больше про правду и рационализм. Тогда вам буквально это помогает, потому что в помощи у вас мечи как раз и выпали. Интеллект и интуиция где-то так. Деньги по королю кубков. Это может быть и деньги как или вашего партнера, или кого-то из ваших близких, как дополнительный, может быть, бонус, или вполне вероятно какие-то отношения были. Я могу предположить, у кого-то это может проиграться, как вы кому-то давали, возможно, и в долг, и как минимум часть какую-то вам вернут. Хотя я не могу это утверждать, но все же король кубков – это на деньги очень благоприятная карта, потому что практически на всех картах изображаются рыбы. Вот у нас тут кот ловит эту рыбу. Да и король-то кубков, он всегда сидит на постаменте. Часто он изображается среди волн, либо морских, либо еще каких-то, но главное, что он именно вот этот островок материализма. Конечно, короля кубков еще приятные эмоции или лояльность к ближнему, любовь к ближнему. Это еще карта олицетворяет. Но это единственный персонаж в колоде, который умеет не смешивать, все в одну корзину не кладет. И там, где нужен рационализм, он чувств не добавляет. И наоборот, в делах личных, сердечных, здесь чувства играют большую роль. Но тогда чувства он умеет раскрыть по полной программе, а вот как раз вот этот сухой рационализм или какой-то материализм он не применяет. Поэтому вам придется правильно пользоваться этими двумя энергиями, как и эмоциями, чувствами, так и какой-то взвешенностью, хладнокровием, рационализмом, как я говорила, а то и буквально подсчитывать что-то математически, ведь мы смотрим на деньги. Просчитаться-то как будто тоже нельзя. Мы с вами говорили, все же выпадает карта лживости. И мы тоже сказали, розовые очки у вас уже как будто спали. Но на деньги есть, и деньги будут, с учетом тем более аркана Солнца. Тут может быть, знаете, у кого-то как начало семейного бизнеса, может быть и так, или какие-то партнерские отношения, которые, тоже каким-то образом вы вместе можете что-то скреативить, создать, может быть, и таким вариантом к вам приходит как вторичный заработок или какой-то доход. У кого-то это может быть, наверное, самые разные направления. Сдача в наем недвижимости или через, предположим, вопросы наследства. Такое вот тоже у кого-то может проиграться, потому что есть у вас печаль, ожидания. Пусть это не для всех, но кому-то важно услышать. Словом, деньги есть, но тут эти деньги, их еще продумать нужно, каким образом приложить. Может быть, что-то заплатить. И, кстати, и для некоторых из вас, я могу предположить, деньги вы получаете, но вы как будто их можете и отдать на какие-то проплаты. Или могут к вам обратиться, одолжить денег. И на личную жизнь десятка жезлов есть усталость, как будто какая-то многозадачность, и это вы тоже скорее будете пересматривать, потому что вот не хочется больше обманываться, вот не хочется весам печалиться или находиться в каких-то пустых надеждах. Может быть, и по деньгам тоже где-то мы можем переложить. Это то, что вплотную нас касается. Деньги – это один из способов взаимодействия с миром, и значит, если есть деньги, мы можем больше воплотить наши мечты или каких-то наших творческих замыслов. А среди вас много творческих людей. И вполне вероятно, вы пересмотрите свою статью доходов и расходов. Либо обстоятельства к этому вынуждают, либо вам опять же надоело участвовать в жизни кого-то
И вы тут кому-то скажете нет. По десятке жезлов мы так или иначе понимаем, что вот эту вязанку из жезлов мы тянули длительный период времени, а вот теперь уже хватит. Вот теперь продолжать какую-то многозадачность вы сами не захотите. Это выпадает на личную жизнь, и вполне вероятно, даже какие-то бытовые вопросы вам захочется, может быть, делегировать своим ближним, своему семейству. Если прежде вы все делали сами, даже в каких-то мелких деталях, теперь вы тоже можете задуматься, что у вас просто не хватает времени на свои проекты, на самих себя, или, может быть, банально отдохнуть. И могу предположить, что именно в эти 10 дней вы будете стараться уйти, как и от заезженных сценариев, так и от людей, которые хитромудрые, пытаются в целях своих собственных интересов вас, может быть, использовать. Или, может быть, от каких-то пустых ожиданий, когда это тоже вы теряете время и теряете какие-то возможности, надеясь на того, кто либо вам не поможет, либо вообще никогда не придет. Тут у каждого будет по-своему, хотя я допускаю, что меня смотрят люди из разных стран, и у кого-то эта печаль будет первая карта. Связана действительно с сложной ситуацией, но она сопряжена с внешними событиями непреодолимой силы. Но все равно приходит понимание, что как бы ни сложилось сложно, теперь мне нужно идти вперед. Карта Солнца. Вы делаете правильный какой-то выбор. Или должны, мои дорогие, сделать. Расставить все по местам. Потому что на кону ваше счастье. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые весы. И будьте счастливы, будьте любимы всегда.